0-0. Так не припомню, что долго висели баранки на табло. Третья хвыла на другого периода. Ну, говорит о том, что, во-первых, важлива вагра для команд. Настроены серьезно. Ну и... Увага, Альберт! Все ланки команд играют Поки еще с минимальными помылками. Вратарь, захистники. А вот нападение пока не справляется со своими обязанностями, как и другой, как и первой команды. Эй! Увага! Мимо. В сторону, варит Андрей. Эй! Игорь иванок Теперь часы... Голодиня шайбой на корость. Маяка 60 на 40, Почаще и китлов по большей. резко так после перерыва. Слава Александр. можно выйти из своей зоны. арсенала, что-то вот в начале другого периода. О, закрой. Офсайд. Вкидание. 0, 0 Игорь Иванок. И... Иду. Рикошет. Боже мой. Шайба в воротах. 1 -0. Фиксирует арбитр шайбу. Игорь Иван и Кидок. Там же был. А кто был Очинашка? Очинашка Руслан. С передачи Степы этого, Иваныка и Игоря, с передачи Игоря Иваныка и Соловых. Соловых. Александра шайбу забрасывает Рустан Очинашка номер девятый, номер десятый. Девятый Александр Соловых, а двенадцатый Игорь Иванов. Ну вот, когда заметно, что подсел Арсенал к своим воротам, прижался и побольше китков стало. Створ в сторону варит и Андрей Фисаренко, и Игорь Иванок. Ну и результат 1-0. 1-0. Не знаю, как так. В первый период. Арсенал тримался даже очень хорошо. Кирилл Бойко неодноразово Мог поразить цель, увага. Ну вот Вакулич Сергей где-то был этот период тоже так.